Карина Володина за гражданскую позицию ответственность и преданность в школе. за бескорыстие, отличные трудовые навыки, преданность традициям УВК награждаются Александр Кушнир. Богдан Авраменко, Андрей Колчанов Китоб Александр. Евгений Братченко и Филипп Мокичев. Молодые люди и девушки, которые помогали красиво, на хорошем уровне проводить традиционные школьные праздники. И за проведение традиционных школьных праздников и дикторский талант награждается Сергей Тихонов, Евгений Сабин, Валерия Шевченко. и Антон Снурницын. Он Знаете, эта страница на нашем специалите тоже традиционная. Я хочу, чтобы уважаемые родители и одноклассники, вот за такой спиной, за такой широкой спиной и за надежным плечом можно многое делать. Можно и красивые мероприятия, и помогать управляться с младшими школьниками даже на третьем этаже, пережить перерывы. И поэтому всем вам, дети, спасибо за понимание и поддержку. Аплодисменты это назад Мы сегодня услышали уже один раз. На этой линейке, на этом педсовете присутствуют ваши все первые учительницы. Именно их каллиграфическим почерком, красивым почерком выписаны ваши аттестаты. Так что вот память об учительнице на всю жизнь во вкладыше в аттестат. И сегодня, конечно, есть, такая вот, есть такой фокус памяти, э, помнится более всего через 30-40 50 лет после окончания школы, первая и последняя учительница. Наверное, в связи с тем, что средний возраст такой шальной. Учителя начальной школы, которые учили нынешние детей. Виктория Валерьевна Алтунина, Виктория Валерьевна Алтунина, Хариванова Лариса Алексеевна, поднимите, уважаемые учителя начальной школы. Ирина Ивановна Царевич, Валентина Ивановна Лященко, и Ирина Александровна Дроба. Буремни. Средние века уже помнятся, но очень много значит в жизни детей и особое значение, безусловно, играет возраст, когда уже все осознано, 9, 10, 11 класс. И я...